ну, самое позитивное впечатление, ну, удалось, но я боролся в каждой партии, цеплялся, показывал все, на что способен, готовился. И, ну, и немножко везения, конечно, было. В нескольких партиях я стоял подозрительно, и соперники ошибались, я выигрывал. То есть, как бы такой комплекс причин. Мы практически могли занять первое место и без Василия Иванчука. То есть, нам немножко не повезло с коэффициентами. Буквально одна партия, Эстония и Германия, если бы сыграли в ничью, то мы бы занимали первое место по коэффициенту. Ну, то есть, как бы... Есть понятно, что Василий Михайлович очень опытный игрок и много раз выиграл Олимпиады, но... Не знаю, то есть нам, нам получилось и, и хорошо сыграть, и, и без его счастья. Призвод, я держу. Призвод, золото на доске. Золотая медаль за да. лучшее выступление четвертой доске, да? Э, ну, это за запасного игрока. То есть. Лучший? За, ну, то есть, как бы четвертая доска запасной игрок. Ну, вы знаете, как бы шахматы вообще, игра ущербная, ущербных людей. И тут одна уже осечка, вот, случившаяся в матче... США, ее невозможно компенсировать ничем. В других видах спорта в футболе можно там еще забить какие-то голы после того, как пропустил. Да, в борьбе можно выкинуть соперника или судье там чуть-чуть как бы, подсмазать, чтобы правильно были судейские решения. А тут, к сожалению, уже исправить ничего нельзя. Удивительно, да? Выиграв 9 матчей из 10 и выиграв последний с результатом 3,5 на пол, шансов на первое место не было ни в один момент, как оказалось. Валерий Васильевич Лавановский когда-то сказал, что футбол – игра алогичная. И он прав. А шахматы еще более алогичные, чем футбол. Вот, да, то есть как-то выигрывали только черными, это вообще редкость очень, очень большая. Все результаты, в общем-то, не очень логичные. Проигранные выигрывались, выигранные проигрывались. Но так распорядилась судьба. Вот, как бы. Конечно, победа над сборной России это игра не за два командных очка, а за целых четыре. Не только ты идешь вперед, но еще и конкуренты пытаешься поглубже в болото. Вот. Конечно, матч важный. Но там вообще у нас серия была хорошая. Потом еще Китай обыграли. Но потом, к сожалению, Соединенные Штаты Америки не готовы. Мы пока еще в борьбе с ними. Но я вот провел хорошо партии с представителями развивающихся стран. С Индией, например, ключевая была победа, благодаря которой выиграли матч. Но в конце я вообще обрел. Вот, особенно последние партии проводил на хорошем уровне. Уже у меня как хорошо работала реакция. В моем возрасте вообще с реакцией у всех проблемы. Поэтому за реакцию особенно приятно. Ну и остальные компоненты были на уровне. Последними партиями очень доволен. Это вот большая проблема украинской команды. Рано радуется. Это вообще такая ключевая проблема, может быть, даже страны. Рано радуется, вот, а потом плакать приходится. Вот, надо сдержание эмоции держать, тогда все хорошо. Небесная канцелярия видит, что люди ошибаются так и не позволяют занять первое место. Там все схвачено.